Представьте себе, самый обычный вечер в Японии 1985 года. Вы обычный человек, уставший после долгого рабочего дня. Подходите к ярко освещенному торговому автомату на тихой улице. Наверху стоит бутылка популярного энергетического напитка Аранамин С. Она чуть выдвинута, словно кто-то только что купил ее и забыл. Бесплатный бонус. Вы улыбаетесь этой маленькой удаче. Открываете прохладную бутылку и делаете несколько больших глотков. Сладкий вкус с легкой кислинкой кажется освежающим. Вы допиваете ее почти полностью и идете дальше по своим делам. Через несколько часов ваше горло начинает гореть огнем. Появляется неукротимая рвота, а через пару дней вы уже лежите в больнице и медленно, в полном сознании, чувствуете, как ваши легкие превращаются в камень. Вы задыхаетесь, но не можете ничего сделать. И вы далеко не первый. Это была одна из самых страшных и загадочных террористических кампаний в истории современной Японии. Ее называют паракуатовыми убийствами. – 1985 год. Япония на вершине своего экономического чуда. Страна стала второй экономической державой мира. Люди работают по 12-14 часов в сутки. Офисные работники в одинаковых костюмах заполняют переполненные поезда. В этой стране вендинговые автоматы были настоящим символом удобства. Их насчитывалось более 5 миллионов по всей Японии. Они стояли буквально везде. У станций метро, возле заводов, в маленьких деревнях, на горных дорогах. Люди полностью доверяли им. Автоматы продавали горячий кофе, сигареты, еду и, конечно, напитки. Особой любовью пользовались тонизирующие напитки для мужчин. Ярко-оранжевый Аранамин С от компании Отсука и золотистый Real Gold. Реклама обещала мгновенный заряд энергии, витамины и восстановление сил после тяжелого рабочего дня. Эти напитки были особенно популярны среди водителей, рыбаков, офисных работников и рабочих. Никто не мог даже представить, что именно эти безобидные бутылки превратятся в орудие массовой смерти. Орудием стал паракуат, мощный сельскохозяйственный гербицид, который в Японии того времени продавался совершенно свободно. Его можно было купить в любом магазине без рецепта. Один небольшой глоток концентрированного раствора был практически всегда смертельным. Первое отравление произошло 30 апреля 1985 года в городе Фукуяма, префектура Хиросима. Это был обычный весенний день. 45-летний водитель грузовика, чье имя в официальных отчетах часто не разглашается полностью из уважения к семье, завершал долгую смену. Он остановился у привычного вендингового автомата на обочине дороги, чтобы утолить жажду. Купил одну бутылку напитка, но сверху автомата заметил еще одну. Ярко-оранжевую бутылку Аранамин С. Она была слегка выдвинута, словно кто-то купил ее и оставил, как бесплатный бонус. В то время компания Отсука активно проводила маркетинговую акцию «Купи один, получи второй бесплатно». Поэтому такие подарочные бутылки сверху автоматов не вызывали подозрений. Мужчина обрадовался удаче, открыл бутылку и выпил ее практически полностью. Через несколько часов у него начались страшные симптомы. Сильнейшее жжение в горле и пищеводе, неукротимая рвота, острые боли в животе. Его срочно госпитализировали. Врачи сначала предположили обычное пищевое отравление или даже попытку самоубийства, ведь паракуат в Японии 80-х годов был одним из самых распространенных средств для суицида. Только через время лабораторный анализ выявил огромную концентрацию паракуата в организме. Мужчина провел в больнице почти месяц, борясь за жизнь. Он умер 30 мая 1985 года. На тот момент полиция еще не связывала этот случай с чем-то большим. Это считалось единичным трагическим инцидентом. Однако это было только начало. В течение мая, июня, июля и августа 1985 года произошло еще несколько отравлений. Но они были относительно редкими и не сразу привлекли внимание как серия. Преступник действовал крайне осторожно и методично. Он, скорее всего, открывал бутылки, заливал в них концентрированный раствор паракуата. В одном из ранних случаев использовался даже дикуат, похожий гербицид. Аккуратно закрывал и возвращал их в оборот.
Отравленные бутылки оставляли в самых незаметных местах. Сверху вендинговых автоматов, в лотке для возврата пустых бутылок или просто рядом на земле возле автомата. Вторая, гораздо более интенсивная волна началась в сентябре 1985 года. 5 сентября 1985 года в одной из префектур Центральной Японии 44-летний офисный работник по имени Такаси Сакай купил 2 бутылки витаминного напитка у автомата недалеко от своего дома. Он выпил обе. Уже через 40 минут ему стало крайне плохо. Сильнейшие боли, рвота с кровью, ожоги слизистых. Его доставили в больницу в тяжелом состоянии. Такаси Сакай провел в мучениях почти 6 недель и умер в середине октября 1985 года. Он пришел домой довольный и сказал: «Сегодня мне повезло. 2 бутылки стояли как будто специально для меня. Выпил их быстро после работы, а уже через полчаса начал кричать от боли. Я держал его за руку все эти долгие недели в больнице. Он повторял, что внутри все горит, что он не может дышать. Смотреть, как сильный и надежный мужчина медленно угасает на глазах, это было невыносимо». Затем наступило 11 сентября 1985 года. Один из самых известных и трагических случаев этой серии. 52-летний Харуо Отсу, житель города Тондобаяси, префектура Осака, рано утром отправился на свою любимую рыбалку. По дороге он остановился у вендингового автомата, купил несколько напитков и, как многие другие, взял бесплатную бутылку Аранамин С, стоявшую сверху. Он начал пить вторую бутылку по пути. Уже на половине бутылки Харуо почувствовал себя плохо. Через несколько часов его госпитализировали в местную больницу. Симптомы развивались стремительно. Жжение, рвота, дыхательная недостаточность. Несмотря на все усилия врачей, он умер всего через 52 часа после отравления, в ночь на 13 сентября. Муж всегда говорил, что после рыбалки особенно приятно выпить что-нибудь холодное и освежающее. В тот день он позвонил мне радостным голосом и сказал: «Представляешь, нашел бесплатную бутылку Аранамин С». Через несколько часов он уже едва мог говорить. В больнице он смотрел на меня осознанным взглядом до самого конца. Он понимал, что умирает, ничего не мог с этим сделать. Это был настоящий кошмар. Эти случаи стали поворотным моментом. К середине сентября полиция разных префектур начала обмениваться данными и поняла, что имеет дело с серийным отравителем. География преступлений расширилась. Хиросима, Окаяма, Кумамото, Кагасима, Хёго, Сайтама и даже районы Большого Токио. Преступник не останавливался. Он продолжал оставлять отравленные бутылки Аранамин С, Real Gold и в редких случаях Coca-Cola. Жертвами становились в основном мужчины среднего возраста. Те, кто чаще всего пользовался вендинговыми автоматами после работы или во время перерывов. Пока полиция еще пыталась понять, что происходит, волна отравления набирала обороты. В течение сентября и октября отравления продолжались по всей центральной и западной Японии. Одна из самых трагичных историй – 17-летняя девушка из префектуры Сайтама. Она возвращалась домой после школы, увидела бутылку Coca-Cola в приемном лотке автомата и решила, что кто-то просто забыл ее. Девушка выпила напиток. Через несколько дней она попала в больницу с тяжелейшим отравлением и стала одной из самых молодых жертв серии. Дочь просто шла домой. Она позвонила мне и весело сказала: «Мама, мне сегодня повезло, нашла целую бутылку колы». А через несколько дней она уже не могла дышать. Она плакала и спрашивала меня: «Мама, почему мне так больно? Я не хочу умирать». Я сидел рядом с ней день и ночь и ничего не могла сделать. Это разорвало нашу семью навсегда. Всего официально подтверждено около 13 смертей и более 35 тяжелых отравлений. Реальное число могло быть выше. Некоторые случаи могли остаться несвязанными на первых порах. Теперь о том, почему паракуат вызвал такой ужас. Это вещество действовало на организм по-настоящему чудовищно. Сразу после попадания в организм возникал сильнейший химический ожог слизистых оболочек рта, горла, пищевода и желудка. Человек чувствовал, будто проглотил кислоту или раскаленные угли.
Начиналась неукротимая рвота, часто с кровью, сильная диарея, острые боли в животе. Но самое страшное происходило дальше. Через несколько дней паракуат активно накапливался в легких. Он вызывал прогрессирующий фиброз. Легочная ткань постепенно заменялась жесткой рубцовой тканью. Легкие твердели, теряли эластичность и переставали пропускать кислород. Жертвы медленно задыхались в полном сознании. Они лежали в больнице, понимали, что происходит, но не могли нормально дышать. Врачи 1985 года были практически бессильны. Эффективного антидота не существовало. Поддерживающая терапия помогала лишь в легких случаях. При большей дозе смерть наступала в течение нескольких дней или недель от дыхательной недостаточности, отказа почек, печени и множественной органной недостаточности. Люди умирали в страшных мучениях, сохраняя ясное сознание почти до самого конца. Этот аспект особенно сильно пугал общество. Смерть была не быстрой и милосердной, а долгой и осознанной. Когда количество отравлений начало расти, японская полиция наконец осознала масштаб проблемы. Сначала каждое отдельное отравление рассматривали как возможное самоубийство, но когда в разных префектурах стали появляться похожие случаи с одинаковым почерком, отравленные бутылки у вендинговых автоматов, стало ясно, что это нечто гораздо более зловещее. К лету 1985 года полиция в префектурах Хиросима, Окаяма и Кумамото начала обмениваться информацией. К сентябрю дело уже курировало Национальное полицейское агентство Японии. Была создана специальная оперативная группа. Следователи столкнулись с огромными трудностями. Во-первых, практически полное отсутствие улик. Преступник действовал в перчатках, ни одного отпечатка пальца. Бутылки тщательно протирались. В 1985 году технология ДНК-анализа еще практически не использовалась в криминалистике Японии, поэтому биологических следов тоже не было. Во-вторых, преступник выбирал вендинговые автоматы в малолюдных районах, на окраинах города, в небольших поселках, там, где не было камер видеонаблюдения. В то время камеры были большой редкостью даже для крупных городов. В-третьих, полное отсутствие мотива. Ни одного звонка с требованием выкупа, ни одной записки, ни одной претензии к компаниям-производителям. Производители Ornament C, Otsuka и Coca-Cola Japan официально заявили, что не получали никаких угроз. Полиция отрабатывала несколько основных версий. Одинокий психопат-садист, который получал удовольствие от страданий незнакомых людей. Человек, мстящий обществу, возможно, кто-то, кто потерял работу, семью или пережил сильную личную трагедию во время экономического бума. Маскировка одного конкретного убийства. Преступник хотел убить одного человека, а остальные отравления совершал, чтобы запутать следствие и скрыть настоящий мотив. Группа лиц. Хотя большинство свидетелей склонялись к тому, что действовал один человек. К сентябрю 1985 года паника в стране достигла пика. Люди перестали покупать напитки в автоматах. Те, кто все-таки подходил, сначала внимательно осматривали бутылки, проверяли, не выдвинута ли она сверху, не повреждена ли крышка, не странный ли вкус. Многие просто отказывались пить что-либо из автоматов. Национальное полицейское агентство 27 сентября 1985 года объявило общенациональную кампанию по предотвращению отравлений. По всей стране, особенно в Токио и западных префектурах, расклеивали предупреждения и раздавали листовки. Текст предупреждений был жестким. Не берите бутылки, стоящие сверху автоматов или в лотке возврата. Осматривайте крышки на предмет повреждений. Если напиток имеет странный вкус или запах, немедленно обращайтесь в полицию. Владельцев вендинговых автоматов обязали регулярно проверять свой товар. Магазинам, продающим сельскохозяйственные химикаты, рекомендовали вести строгий учет покупателей паракуата. Страх был всеобщим. Газеты выходили с заголовками «Яд в автомате», «Кто следующий?», «Террор без лица». Люди обсуждали это в поездах, на работе, дома.
Доверие к самой привычной и повседневной вещи, вендинговому автомату, было полностью разрушено. Некоторые родители запрещали детям подходить к автоматам. Пожилые люди просили родственников покупать напитки в магазинах. Продажи Аранамин С и аналогичных напитков резко упали. Полиция работала круглосуточно, проверяли тысячи покупателей паракуата в магазинах за последние месяцы. Допрашивали работников вендинговых компаний, водителей грузовиков, торговых представителей, всех, кто много перемещался по стране. Но результатов не было. Преступник словно растворялся в воздухе после каждого преступления. Последнее подтвержденное отравление произошло 24 ноября 1985 года. После этого атаки внезапно прекратились, так же резко, как и начались. Это внезапное окончание только усилило страх и подозрительность. Многие думали, а что если он просто затаился и ждет момента, чтобы снова начать? Расследование продолжалось долгие годы, но так и не принесло результата. До сегодняшнего дня никто не арестован. Дело остается нераскрытым даже после отмены срока давности по убийствам в 2010 году. Основные теории: одинокий человек, который много путешествовал, водитель-дальнобойщик или торговый представитель, или тщательно спланированное убийство одного человека с последующими случайными жертвами для маскировки. Мы чувствовали, что преступник наблюдает за нами. Он знал, как мы работаем. Он наслаждался страхом, который посеял по всей стране. Обычный торговый автомат. Обычная ярко-оранжевая бутылка. Обычный день в жизни миллионов японцев. Но в 1985 году кто-то превратил это в инструмент смерти. И этот человек, возможно, до сих пор живет среди нас. Ну что, как вам это дело? Делитесь своим мнением и мыслями о том, кто бы мог быть убийцей и зачем он совершал все это в комментариях. Мне будет очень интересно о всем этом прочесть. Лично мое мнение, что это был одиночный маньяк-психопат, которому просто нравилось наводить ужас на всю страну. А как вы думаете? Дело, конечно, очень запутанное и странное. И по нему очень мало каких-либо фактов или улик. Преступник, можно сказать, был призраком, поскольку не оставил ни единой зацепки о своей личности. На самом деле, действительно интересное дело, хоть по нему и очень мало подозреваемых. Благодарю вас за просмотр, ставьте лайки, пишите, о каких еще историях вы бы хотели услышать от нашей команды. Подписывайтесь на этот канал, чтобы не пропустить самое интересное. И не забывайте, что этот мир бывает ужасным. С вами была команда The Zodiac Speaking. Оставайтесь с нами на линии.